Красавчик. Это кто у нас, мальчик или девочка? Кто это у нас? Фиг поймешь, или мальчик, или девочка. Ты кто? Мне показалось, что они два пушистых мальчика. Мальчика? Да, все-таки мальчики. А там девочка осталась у нас, да? Ну, значит, мальчик. Да, красавчик. Вот какой такой маленький. Вот как сидит на ручках малыш. Хорошо видно? Ты вот. Скажи, возьмите меня, возьмите. Я ж такой шалун, я ж такой добрый, да, Зай? Ну, все, повернись. Какая лапка. Ой, такой лапка, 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 лапка. А кисточки, как у Мейн-куна. А у него же в роду-то мейн-куны же есть. У них же мейн-куны там и кто-то еще. Кто же там? Тут какашка или что? Не видно. Не видно. Не видно. Как надо умудриться.